Я Мухан Башметов. Выпиваю чашку кумыса. И утверждаю, что тебя совсем не было. Целый день шустрая в траве резвилась коса. И высокой травы как будто не было. Я Мухан Башметов. Выпиваю чашку кумыса. И утверждаю, что ты совсем безобразна. А если и были красивыми твои рыжие волоса, то они острижены тобой. Совсем безобразно. И если я косые глаза твои целовал, то все это было лишь только в шутку. Но когда я целовал их, то не знал, что все это было только в шутку. Я оставил в городе тебя в душной пыли на 6-м этаже с кинорежиссером. Я очень счастлив, если вы смогли стать счастливыми с кинорежиссером. Я больше не буду под утро к тебе прибегать и тревожить твоего горбатого соседа. Я уже начинаю позабывать, как тебя звать и как твоего горбатого соседа. Я, Мухан Башметов, выпиваю чашку кумыса. Единственный человек, которому жалко, что пропадает твоя удивительная краса, и никому ее в пыльном городе не жалко.